Monsieur le directeur régional, cher Hans, mesdames et messieurs les ministres, chers délégués, chers invités, chers amis. C'est le cœur lourd que j'ai aujourd'hui l'immense honneur d'ouvrir formellement cette 73e session du comité régional. C'est le cœur lourd que j'assume aujourd'hui cette responsabilité à la place de Nitzan Horowitz, dont l'engagement pour la dignité humaine m'a tant impressionné. C'est le cœur lourd que je m'adresse à vous aujourd'hui, alors que les conflits font rage dans notre région. Devant tant de souffrances, de victimes innocentes, de destruction et de désespoir, il nous revient de continuer à faire au mieux pour la santé de nos populations, en protégeant notamment la sphère sanitaire. Il nous revient de nous engager pour la dignité humaine, avec respect et courage, sans en déroger à aucun moment, sous aucun prétexte. Mesdames et messieurs, chers délégués, c'est avec l'appui de Son Excellence le Président du Kazakhstan que nous débattrons ces prochains jours d'une large série de sujets sanitaires vitaux pour la population de la région européenne. Ce fut un privilège de compter ce matin sur la présence du Premier ministre Smaïlov pour l'ouverture de notre session. Je ne peux qu'étendre notre profonde gratitude au Kazakhstan pour le chaleureux accueil ici à Astana, où je me réjouis de vous revoir si nombreux. Il revient traditionnellement au président sortant de brosser le tableau détaillé des discussions de la session précédente. Afin d'utiliser notre temps au mieux, je me limiterai à rappeler le rapport succinct soumis à la 152e session du Conseil exécutif de janvier de cette année et le rapport du 72e comité régional qui relate le contenu de nos débats de l'année dernière. Je vous invite donc à présent à élire le président et les autres fonctions à la conduite de cette 73e session du comité régional. J'ouvre ainsi le point 1A de l'ordre du jour de cette session du comité régional. Selon la règle 10.2 des règles de procédure du comité régional, le 30e comité permanent du comité régional propose, sur la base de ses délibérations lors de ses 4e et 5e sessions, de nommer les délégués suivants au poste de conduite de cette session du comité régional. En tant que présidente, la docteure Azar Guignat, ministre de la Santé du Kazakhstan. En tant que président exécutif, le docteur Marat Shuranov du Kazakhstan, selon la règle 10 des règles de procédure du comité régional. En tant que présidente exécutive adjointe, la docteure Adriana Pistol de Roumanie, selon la règle 9 des règles de procédure du comité régional. Et enfin, en tant que rapporteur, M. Andrei Chazakchou de la République de Moldavie. Comme des nominations supplémentaires peuvent être proposées par les membres du comité régional, puis-je vous demander vos avis sur les nominations suggérées? Je me permets de vous demander votre patience. On m'avait indiqué que deux États membres prendraient la parole, mais je ne vois pas les drapeaux qui se lèvent. Je pars donc du principe qu'il n'y a pas de commentaires. Comme le Kyrgyzstan. Уважаемый господин президент, от имени Кыргызской республики
Хочу пожелать всем участникам 73-й сессии регионального комитета здоровья и успешной работы. Также сказать, что Кыргызская республика поддерживает кандидатуру президента и офицеров. Merci, monsieur le représentant du Kyrgyzstan. Je donne à présent la parole à Andorre. Madame la ministre, vous avez la parole. Dear President, on behalf of Andorra, I would like to thank you for your strong personal commitment to public health. My country supports the proposal made by the Standing Committee of the Regional Committee. We wish the President and the other officers of the 73rd session of the Regional Committee, the Regional Director, and all of you a successful session. Thank you. Merci, Madame la Ministre. Aucune suggestion supplémentaire de nomination n'a donc été faite. Je pars ainsi du principe que le comité régional est d'accord avec les propositions. Les nominations sont donc approuvées. Permettez-moi de vous féliciter, chers collègues, pour les responsabilités que vous êtes disposés à prendre pour nous conduire à travers cette 73e session. Je vous invite à venir prendre vos places et je vous souhaite et je nous souhaite à tous une session fructueuse. Merci beaucoup. Dear member states, dear delegates, your excellencies, dear Dr. Hans Kluge, the regional director, it is an honor for me
to be a part of that big event which is conducting in our beloved city Astana. And before we go any further, and while we are waiting our president, distinguished Madam Minister Dr. Ajar Guinayat, I would like to announce that we have three addresses from the one video addressed by Her Royal Highness Crown Princess of Denmark, patron of WHO Europe. So can we have a video, please? My warmest congratulations to you all on the World Health Organization's 75th anniversary. As patron of WHO in the European region for the past 18 years, I have been privileged to witness and share in your activities working towards health for all, hand in hand with countries, partners, and healthcare professionals. As the world has changed, you have also adapted and developed to meet the needs and expectations of the citizens you serve. As new challenges have arisen, you have met them with the principles of equity and inclusion that are enshrined in your constitution. We are living in challenging times, in the shadow of a pandemic, war in the region, devastating earthquakes, and an increasing number of climate-related extreme events. The work of WHO has never been more demanding and relevant. My advocacy work, with a special focus on the well-being of children and young people, I hope has contributed to emphasizing the need to collaborate and coordinate across sectors, borders, and generations to protect and promote our individual health and shared well-being. What I have learned through my years as WHO patron is that despite the European region's extraordinary diversity, our aspirations are surprisingly alike. We share a common hope that the next generation will enjoy better health and greater opportunities to achieve its potential than the last. Even though health is key to living a fulfilling and meaningful life, it is constantly under threat from various factors. And one of the most significant challenges we face today is AMR, or antimicrobial resistance. These challenges require common, urgent action, and hopefully this regional committee will inspire and drive such action. Also of deep concern is that an estimated 6.3% of all boys and girls aged between 10 and 19 in Europe are living with a mental health condition. This is 3% more than the global average. Youth today demand a say in the decisions that affect their health and well-being. You are to be commended for extending an invitation to youth representatives to participate in the discussions and deliberations at this year's European Regional Committee session. I hope that their voice and presence will grow stronger with every passing year. Health is and will always remain our most precious possession. WHO is as vital now as it has ever been. My heartfelt thanks and warm wishes to WHO and its supporters. 75 years young. Thank you, Her Royal Highness, Crown Princess of Denmark, for the opening remarks. And next, I would like to give the floor to Mr. Alimkadir Bishinaliyev, the Chair of the CIS Council of Cooperation in Health and the Minister of Health of Kyrgyz
Republic. So, Dr. Bishnaliyev, please, the floor is yours. Уважаемый министр здравоохранения Республики Казахстан Аджар Гиният, уважаемый генеральный директор ВОЗ господин Тедрос Гебрейесус, уважаемый региональный директор ВОЗ господин Хачкулюге, уважаемые министры и главы делегации, уважаемые директора региональных офисов ВОЗ, уважаемые делегаты, дамы и господа. От имени Совета по сотрудничеству в области здравоохранения Содружества независимых государств приветствую участников 73-й сессии Европейского регионального комитета Всемирной организации здравоохранения. Позвольте также выразить благодарность лично директору Европейского регионального бюро Всемирной организации здравоохранения доктору Хансу Хлюге за приглашение и принять участие в заседании столь высокого уровня. Мы рассматриваем данное приглашение как признание достижений Совета в развитии систем здравоохранения государств, участников Содружества, обеспечения всеобщего охвата медицинской помощи и укрепления мер общественного здоровья. Уважаемые коллеги, опираясь на добрые традиции дружбы и взаимного уважения, Совет за 3 десятилетия своей работы стал надежным фундаментом для упрочения присущего Содружеству духа согласия и партнерства. Сегодня Совет вносит существенный вклад в укрепление и сохранение здоровья граждан государств, участников СНГ и обеспечение санитарно-эпидемиологического благополучия. Наша совместная работа направлена на достижение главной цели – обеспечения здоровья человека на протяжении всей его жизни. Уважаемые коллеги, достижение этой цели требует объединения региональных, национальных, глобальных, общественных и межсекторальных механизмов. В этой связи особо хочу отметить объединяющую роль Всемирной организации здравоохранения. За последние годы много сделано. Совместными усилиями, предпринимаемыми Всемирной организацией здравоохранения и правительством наших стран, удалось локализовать пандемию COVID-19. Снизить глобальное бремя смертности от неинфекционных заболеваний, добиться прогресса в борьбе с туберкулезом и противодействии антибиотикорезистентности. Нынешняя сессия Европейского регионального комитета Всемирной организации здравоохранения – мероприятие, направленное на усиление сотрудничества в здравоохранении, расширение взаимодействия между системами здравоохранения. На пространстве Содружества независимых государств Совет по сотрудничеству в области здравоохранения СНГ является ключевым органом, объединяющим системы здравоохранения наших стран. За 30-летний период взаимодействия в рамках Совета выстроена скоординированная система сотрудничества и сформирована нормативная правовая база по актуальным направлениям взаимодействия. Скоординированная система рабочих и экспертных групп, действующих под эгидой Совета, а также базовых организаций СНГ, работающих в наиболее актуальных областях здравоохранения, обеспечивает глубокую проработку самых сложных и востребованных в странах нашего региона вопросов. Приоритетное внимание уделяется таким направлениям, как общественное здоровье, лечение онкологических и эндокринологических заболеваний, прежде всего сахарного диабета, обеспечение санитарной эпидемиологическое благополучие населения. Опыт пандемии доказал сплоченность всего медицинского сообщества на пространстве СНГ и готовность сообщества достигать успеха в решении самых сложных задач. Объединяющая роль Совета в борьбе с COVID-19 была отмечена генеральным секретарем ООН Антонио Гутерешем. Уважаемые друзья, как вы знаете, Министерство здравоохранения Кыргызской Республики председательствует Совета по сотрудничеству в области здравоохранения СНГ в 2023 году. Пользуясь возможностью, имею честь пригласить вас, уважаемые коллеги, и своих партнеров, министров здравоохранения государств, участников СНГ, принять участие в итоговом заседании Совета,
который состоится 14-15 ноября в городе Бишкеке. Хочу заверить, что Совет по сотрудничеству в области здравоохранения Содружества независимых государств открыт к диалогу и готов обмениваться опытом по всем приоритетным направлениям взаимодействия в области здравоохранения. Буду рад приветствовать вас на гостеприимной кыргызской земле. Уважаемые друзья, в заключение хочу поблагодарить наших казахстанских коллег, которые в эти дни принимают гостей со всего мира и проводят мероприятия «Стол высокого уровня». Желаю всем нам продуктивной работы, конструктивных дискуссий на полях 73-й сессии Европейского регионального комитета Всемирной организации здравоохранения. Благодарю за внимание. Спасибо большое, доктор Бисеналиев, за ваше выступление и за ваше приглашение принять участие на Совете по здравоохранению стран СНГ, который состоится в ноябре текущего года. Следующее я хотел бы представить слово с видеообращением. Мисс Стелле Кириакидис с Европейской комиссии по здоровью и безопасности, пищевой безопасности. Пожалуйста, видео на экран. Dr. Tedros, Dr. Kluge, dear Hans, dear ministers' delegates, I could not be physically with you today, but it was important for me to be present and to convey a message of strong support to WHO Europe. The past years have shown how important collaboration and solidarity are in global health. And I'm grateful for the steadfast cooperation with the WHO and especially WHO Europe. Dr. Tedros, dear Hans, you have been friends and allies through four extremely challenging years. Through the pandemic, Russia's war against Ukraine, the violence in the Caucasus and the Middle East, and you have been strong voices advocating human rights, science and reason. EU and WHO stood shoulder to shoulder in calling for stronger multilateralism, equity and a global unity of purpose to address all the global health challenges we are facing today. Our cooperation with WHO Europe runs deep. Together, we work to tackle cancer, fight antimicrobial resistance, support mental health, and the digitalization of our health systems. As violence increases around the world, and especially in our neighborhood, our humanity and our commitment to democratic values should remain our compass. It is exactly these principles I invite you to keep in mind as you discuss all these issues today. Dear Hans, dear Tedros, dear friends, I very much look forward to further deepening this cooperation in the months ahead. And let me wish you every success in your deliberations during the 73rd WHO Regional Committee for Europe. Thank you. Мы благодарим госпожу Стеллу за ее обращение. И прежде чем мы дальше перейдем к реализации нашей повестки, позвольте мне еще раз поблагодарить госпожу Нору Кроник Ромеро, исполнительного председателя 72-й сессии регионального комитета, за то, что в течение всего года она была в качестве обсервера на всех заседаниях постоянного комитета и сегодня имела честь передать право председательствовать нашему министру, глубоко уважаемый Ажар Гениятовне. Ажар Гениятовна, вам слово. Рахмет. Добрый день, уважаемые участники регионального комитета
Сегодня я хочу выразить вам огромную благодарность за честь председательствовать на этой сессии. Сердечно благодарю региональный комитет за оказанную честь. Сегодня утром музыкальное приветствие Казахстана было немного динамичным. Думаю, музыка нас подтолкнет для плодотворной, динамичной работе регионального комитета во благо здоровья наших граждан. Уважаемый доктор Тедрос, я очень рада вас приветствовать в Казахстане. Уважаемый доктор Клюге, я искренне признательна за все, что вы делаете, и мы также вас приветствуем в Казахстане. Воистину, Астана в эти дни стала столицей мирового здравоохранения. Вчера мы провели очень успешную международную конференцию по первичной медико-санитарной помощи, которая была открыта нашим президентом в честь 45-летия Алматинской декларации, 5-летия Астанинской декларации и, конечно же, 75-летию Всемирной организации здравоохранения. В ней приняли участие почти 600 человек со всего мира. В том числе было очень много молодежных делегатов. И сегодня мы начинаем 73-ю сессию регионального комитета, и я очень рада видеть так много делегаций, включая молодежь. Молодые специалисты из Казахстана сейчас также активно участвуют в инициативе «Молодежь за здоровье», что составляет мне огромное удовольствие и дает надежду на будущее. Я также хотела бы воспользоваться моментом, чтобы тепло приветствовать всех вас и сердечно поздравить моих молодых коллег, должностных лиц, которые разделяют со мной эту ответственность все эти дни. Мы высоко ценим вашу преданность делу. Сейчас, когда мы собрались здесь, в Казахстане, принимающим РК-73, я сердечно приветствую всех наших участников, искренне надеюсь, что эта встреча будет не только плодотворной, но также вы с удовольствием проведете время в нашей прекрасной стране. В ближайшие дни нас ждет множество важных дискуссий по широкому кругу тем. Эти дискуссии имеют первостепенное значение. Я призываю всех и каждого из вас к сотрудничеству, чтобы сохранить акцент на программе и соблюдать регламент. Для этого убедительно прошу, чтобы наши выступления были короткими и точными, чтобы мы могли максимально эффективно использовать наше время и обеспечить продуктивное обсуждение. Я хотела бы выразить искреннюю признательность региональному директору и секретариату за их неоценимую помощь в этом деле. Я хотела бы выразить признательность господину Дереку Уолтону, юрисконсулу и директору Эгле Гранизере, старшего специалиста по правовым вопросам в юридическом отделе Всемирной организации здравоохранения в Женеве, за их поддержку и советы. Спасибо за вашу поддержку. Уважаемые участники, перейдем к следующему пункту повестки дня. Пункт 1B повестки дня – это утверждение повестки и программы. Для этого пункта повестки дня на экране будет отображено соответствующие документы. Пожалуйста. Я хотела бы поблагодарить секретариат за интерактивную повестку дня, содержащую ссылки на все соответствующие документы,
по каждому пункту повестки дня, включая материалы конференции. На этом этапе я хотела бы внести предложение председателя. Основываясь на многолетней практике, я хотела бы предложить региональному комитету предоставить делегации Евросоюза статус наблюдателя на этой сессии и пригласить ее присутствовать, участвовать без права голоса в заседаниях комитетов и подкомитетов, также в любых редакционных группах и других группах, связанных с этой сессией регионального комитета для решения вопросов, входящих в компетенцию Евросоюза. Так, приемлем ли это для делегации? Можем ли мы перейти к следующему пункту нашей насыщенной повестки дня? Не вижу возражений. Не вижу желающих выступить. Благодарю вас всех за поддержку и сотрудничество. Могут ли также вопросы, предложения по пункту 14 повестки дня, другие вопросы? Если нет вопросов, работаем по повестке дня. Пункт второй би повестки дня. Всех благодарю, благодарю вас. Готов ли региональный комитет принять предварительную повестку дня и предварительную аннотированную программу? Если нет возражений, я хотела бы принять. Спасибо. Теперь переходим к следующему пункту.